Всем привет, дорогие подписчики! Сегодня я хотел такое изобретение представить станок. Он может работать или назад, вот так или вот так. Вот это меняет назад или вперед, а вот это быстрее или медленнее. У него от такого блока питания работает. Но мы ставим павербанк, потому что не хватает провода. Сейчас. Так. Ой, не той стороны. Et si tu n'existais pas, j'essaierais d'inventer l'amour comme un peintre qui voit sous ses doigts. Это максимум. Сейчас я сделаю медленно, чтобы вы видели. Видите, сейчас в ту сторону, а сейчас будет в другую. Это я той кнопочкой меняю. Круто. Et si tu n'existais pas, dis-moi pour qui j'existerais. Des passants endormis dans mes bras. А, точно, да, еще там все устроено. И все монтировал я сам, все делал сам. И то, что внутри, это Алиэкспресс. Всем пока!